Расскажите, пожалуйста, как правильно разжигать печь либо камин? Печь-камин разжигается обычными средствами. Как правило, выполняется закладка изначально, например, каких-то небольших кусочков бумаги, картона. Может быть применяться для этих целей специализированные средства, вот такие небольшие брикетики, пропитанные восковыми составами и достаточно легко разжигаемые спичками, чтобы получить первоначальный очаг горения. Далее сверху закладываются мелкая щепка какая-то, небольшие кусочки древесины, сухой древесины и поверх, например, более крупные какие-то дрова или древесные брикеты. Розжиг осуществляется, еще раз повторюсь, обычными средствами. Ни в коем случае нельзя применять легко воспламеняющиеся какие-то жидкости, наподобие жидкостей для розжига, бензины, солярка и так далее. Был торговый дом Прометей. Обязательно подписывайтесь, ставьте лайки и приходите к нам в магазин.